питання з Можна, 32 округу, депутати. До мене звернулися люди, ті, які проживають в районі мовок, і далі, які проходять кожен день, як йдуть діти в школу, йдуть люди на роботу. Там є питання. Я на комісії це озвучу. Я поділа, що чому доказають? Там, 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 злойки, да. там був заробили? проход до школи. Простому році. Взяли частину там проходить, поставили високий забор. Там, коли піде дощ, йде сантиметрів 30-40 води люди не можуть пройти. Ви Слушайте внімати, тому що ви сказали, що там немає десь. З другої сторони, опять, самовольно, я так думаю, або може, голова земельної комісії мій ХБС, може він дав дозвіл на це. опять, пів метра 80 сантиметрів і знову фундамент. хто на це Виктор разрешение, разрешение. Я вам разрешение на эти работы, расширение и так далее, у, не, у владелицы Кастрицкая фамилия нет абсолютно никакого. Более того, как бы эти переговоры да, ведутся еще с, прошлой, с прошлого созыва. Она была у меня позавчера на приеме. Вы понимаете, она подала документы на инвентаризацию земли. Документы у нас уже находятся более полугода. Мы отказываем ей в рассмотрении и не, вопрос, не выносим вопрос на сессию по той причине, что она не выполнила возложенные на нее обязательства по э, проведению работ, которые, э, ну как сказать, отведут эту воду. Э, Как-то вот Игоря Анатольевича попросили выехать, но дождь был небольшой, и там действительно, как сказать, не было большого скопления воды. Но это сиюминутная ситуация. Мы обратились к депутату Янгобой Евгении Петровне, она подтвердила ситуацию, подтвердила, директор школы подтвердила, заведующая садиком. Э, значит, она написала заявление. По поводу принятия документов к рассмотрению мы отписали на земельную комиссию. Ну вот она позавчера была. И э, ситуация еще в том, Виталий Валерьевич, вам говорю, вопрос задали не говорят, вверх, все... мне, как бы уже... Что сделал голова земельной комиссии? Для нет. Нет. Ну, вы послушайте, что сделала Земельная комиссия для, шесть, для шесть, того, чтобы шесть. эту ситуацию разрешить. Внимательно послушайте. Да. Yeah. Дело в том, что, Виталий Валерьевич, там еще ситуация усугубляется в том, что буквально вот в последние короткие <клышко> промежуток времени с той стороны стали делать то же самое ну, напротив. Погорячим вот. надо реагировать, пока не поставили Ну, э, Получается, ситуация такая, что сейчас праздники. Обнаружилась ситуация два дня назад. То есть после праздников земельная комиссия выйдет, правильно? Мы как бы пытаемся управлять этим рычагом, что мы не подписываем и документы, не допускаем документы к рассмотрению на сессию. Понимаете, казалось бы, действенный рычаг. Она соглашалась, что да, я сделаю это. Потом она стала говорить, что некому сделать. Теперь она говорит, что нет необходимости. Ну, то есть, вы понимаете. Люди просто звонят, им дают И самовольно, допустим, добавление, я земли, но я считаю, что... Выйдет земельная комиссия сразу после праздников, ну, в виде, какой сейчас период. И будут приниматься меры.